Меня зовут Влада. Я живу в городе Сусладарск на линии фронта. А когда начали стрелять, мои одноклассники некоторые уехали навсегда. Друзья с моего дома уехали и так и не приезжают. Данил уехал, Аня уехала, Лера уехала, Ваня уехал, Валера уехал, Кристина уехала. Я их уже почти не помню. Но все равно, если бы приехали, я была бы очень рада. У меня осталось после войны два друга. Саша и Данил. Я думала, что они уедут. Может, когда уже вырастут и начнут учиться, то уже отсюда и уедут. А так нет. Когда стреляют, у меня начинает сразу труситься, я боюсь, я плачу. И меня успокаивает папа. Я разговаривала, чтобы уехать отсюда. Но все равно дом жалко потерять. Все равно любишь наш город.